Пане міністре, завершився ваш робочий визит до Республики Индия, Чи могли бы мы підбити его підсумки? Вы знаете, что 9 лет был перерыв в отношениях между Украиной и Индией. И вот визит нашего президента Виктора Федоровича Януковича в декабре 2012 года дал мощнейший импульс. Было сделано совместное заявление двух президентов о том, что Украина и Индия становятся в отношении всеобъемлющего партнерства. То это сьогодні у нас стратегічний партнер. Ігоре Миколаївичу, у Делі відбулося п'яте засідання українсько-індійської міжурядової комісії. Розкажіть, яким власне був діалог, про що говорили та до чого вдалося домовитися? Такої атмосфері проїхали наші переговори і засідання П'ятої української індійської комісії. В результаті був підписаний протокол, був підписаний меморандум в отраслі фармацевтики. И должны сказать, что все наши переговоры, все обсуждения происходили в теплой, дружественной обстановке. И думаю, что такие отношения они дают хороший результат. Но если мы возьмем 2012 год, то у нас был товарооборот 3,3 миллиарда долларов, из них 1 миллиард положить на сальдо наших торговых отношений. Сейчас за 9 месяцев уже товарооборот составил 2 миллиарда 40 миллионов долларов. Мы надеемся, что мы приблизительно на те же цифры выйдем и по итогам 2013 года. Должен сказать, что отраслевое сотрудничество, секторальное сотрудничество между Украиной и Индией имеет очень широкий спектр. Это и машиностроение, это фармацевтика, это металлургия, это сельское хозяйство это авиастроение и многие другие отрасли. Я все перечислять не буду. Политика нашего правительства заключается в защите интересов наших экспортеров, наших товаропроизводителей, компаний, которые оказывают услуги. Но я приведу один из примеров. Он касается государственной судоходной компании, которая по договору Бербоу-Чартера передала пять судов, так называемые 7 снарядов. И они чистили акватории порта имени Джавахарла Неру и для военно-морских сил Индии. И получилось так, что начались судебные дела по отчуждению фактически государственного имущества Украины здесь, на территории Индии. И в результате мер, которые смогло принять наше правительство, приостановлен этот процесс. Теперь это все передано на рассмотрение экспертов. И мы потребовали от индийской стороны, чтобы они справедливо подошли к этому вопросу, поскольку это имущество всего украинского народа. Мы и дальше будем продолжать отслеживать этот вопрос, поскольку недопустимы факты отчуждения государственного имущества. Другие вопросы, которые у нас обсуждались, касаются и темы самолетостроения. И мы готовы передавать технологии. Но, конечно, не просто их продавать, а создавать какие-то совместные предприятия, совместные объекты, на которых мы будем развивать те или иные направления промышленности. В том числе нас, например, очень сильно интересуют поставки сюда и, может быть, открытие совместного производства в будущем горно-шахтного оборудования. Потому что в Индии есть уголь, но нет, так сказать, компаний, которые занимаются производством высококачественного горно-шахтного оборудования. Пане міністре, в Індії ви ще встигли провести бізнес-форум. Розкажіть, будь ласка, які питання піднімалися на ньому? Присутствували і українські бізнесмени, і е, бізнесмени з Індії. Ані крайне заінтерісовані е, в роботі на території України, в тому числі ані е, крайне заінтересовані в закупках сир'я, сир'яних матеріалів оборудовання у нас е, на наших предприятиях, что очень радует. И мы объяснили им на этом форуме, вот я в своем выступлении, что мы ждем инвесторов, какие у нас происходят изменения. И кроме того, я, конечно же, предложил индийским бизнесменам, пожалуйста, приезжайте в Украину, инвестируйте. Мы будем опекать ваши инвестиции, потому что Украине крайне нужны инвестиции. Это, кстати, еще одна из задач, которую поставил в этом году, уже неоднократно в своих выступлениях заявлял наш президент. И мы э, готовы создавать, в том числе для индийских бизнесменов, максимально комфортные условия для того, чтобы они вкладывали деньги в украинскую экономику. Ну, один из примеров вот такого сотрудничества, э, что называется B2B бизнес, бизнесу, это э, приход на этот рынок э, нашей компании, горная машина. И сейчас они будут здесь открывать представительство. И наша задача способствует тому, чтобы эта компания расширила экспорт оборудования в Индию. Я знаю, нещодавно с рабочим визитом вы ви відвідали Бразилию. Расскажите, про что говорили у латиноамериканском регионе. Основная э, задача нашего министерства, ну и в целом, конечно, задача правительства, это увеличение экспорта товаров – одна задача. И вторая задача – это увеличение импорта инвестиций. И мы как раз и занимаемся сейчас этим вопросом плотную. Не случайно была наша поездка и рабочий визит в Бразилию. Это еще одна страна, с которой мы укрепляем и развиваем наши торгово-экономические отношения. Тоже э, благодаря э, поездке с визитом э, в 2011 году Виктора Федоровича опять был дан мощный толчок, благодаря ему лично, мощный толчок тем проектам, которые были, и тем проектам, которые, то, что называется, начали развиваться с нуля. Первый важнейший проект, это, конечно, строительство космодрома, который мы э, планируем э, в Алкантаре. Это достаточно серьезный проект. Мы договорились, что мы совместно строим космодром. Ракеты Циклон 4 будет поставлять Украина, и с помощью этих ракет мы будем запускать космос-спутники. Самое интересное, что этот проект, с одной стороны, капиталоемкий, а с другой стороны, он очень эффективен, потому что кроме Бразилии, много других латиноамериканских стран заинтересованы в том, чтобы запускать свои спутники. И все фактически ждут. То есть как только первый циклон будет запущен в космос, естественно, они сказали, мы обязательно будем с вами встречаться, потому что нам нужны и спутники связи, и спутники для наблюдения в области сельского хозяйства и тому подобное. В программе активизации развития экономики на 2013-2014 годы как раз записано, что у нас должны быть конкретные программы для развития сотрудничества с Азиатско-Тихоокеанским регионом и с Латиноамериканским регионом. Очень перспективные регионы. И мы сегодня фактически наполняем содержанием те задачи, те цели стратегические, которые определил по результатам поездок и в Бразилию, и в Индию Виктор Федорович Янукович, наш президент. Пане міністре, вы сказали, проект е капиталоемким. Про яку сумму йдеться? На май этого года была согласована цифра 918 миллионов долларов. Поэтому будет она чуть-чуть увеличена или ну, уменьшена вряд ли, скорее всего. Сейчас идут окончательные расчеты, чтобы мы окончательно подписали конечный протокол этой цены и продолжили те работы, которые необходимо для построения этого космодрома. цього року Украина сделала сутьевой стрибок у рейтингу легкости ведения бизнесу, чи продовжуємо ми роботу в напрямку спрощения ведения властной справы? Да, есть определенный прогресс, вы знаете, что мы со 140-го переместились на 112-е место. В январе этого года Виктор Федорович поставил задачу нам войти в сотню. И я думаю, что по итогам 2013 года, как поставленная задача, мы войдем в сотню стран по легкости ведения бизнеса. Я должен сказать, что как только Виктор Федорович объявил такую задачу, мы сразу же проработали детальнейший план. Нам в этом очень помогли администрация президента и координационный центр реформ. Мы сразу же его в феврале утвердили. Наше правительство работало очень командно. То есть все работали в унисон на цели улучшения условий ведения бизнеса в Украине. Одна из важнейших задач, которую поставил президент, построение в Украине системы стратегического планирования. Это важнейший вопрос. Я думаю, что многие еще не оценили важности и результативности этого вопроса, но стратегическое планирование в жизни имеет просто важнейшее значение. Почему? Все успешные компании имеют и занимаются стратегическим планированием. Все успешные страны имеют, занимаются или осуществляют стратегическое планирование. Тот закон, который подготовило Министерство экономического развития и торговли, он четко описывает, как это должно действовать в нашей стране. И в ближайшее время будем его подавать на кабинет министра, чтобы мы его рассмотрели на кабине, потом передали. Верховную Раду Украины. Поскольку президент требует и стоит задачи системных реформ, необходимо, чтобы была система реализации этих реформ. И вот этот закон на это направлен, и мы надеемся, что он сыграет важнейшую роль в дальнейшем развитии экономики, да и не только экономики, а и социальной сферы, например, и других сфер нашей жизни.